плантациях вырастают сотни песен, которые разлетаются по 1000 радиостанций и миллионам слушателей. Но никто не догадывается, что к нам они попадают раньше других, потому что у нас самый быстрый в мире интернет, а в жилах течет кофе. Мы отбираем лучшие работы мастеров музыкальных. Приложение раньше на 30 Вообще непонятно, что вчера ночью латали. Дыры как были, так они и остались. Вон чуть-чуть там асфальт с щебнем намешано. Все в лужах опять. Наверное, опять это литой асфальт, который потом весь спучится к херам.